Подзасели в бухте Лиссабонской. Весеннее у нас настроение, весенняя пора. Короче, подают нам вот такие вот закуски. Это португальский, как называется, доска с нарезкой. Тут у нас колбаса португальская, сыры. Есть украинская наша рыбка икряная. Ну и, естественно, квасок. Субботний вечер отдыхаем, настраиваемся на новую рабочую неделю. Занимаемся строительством, ремонтом в Португалии по номеру в описании шапки этого профиля на связи.